Мероприятие традиционное проходит ежегодно при поддержке ООН. В этом году представители биржи труда, Министерства труда, Управления малого и среднего бизнеса представили наиболее полный перечень вакансий. Сегодня в трудоустройстве заинтересованы 36 тысяч безработных. Работодатели предлагают 12 тысяч мест. По всей стране ежедневно на бирже труда регистрируется до 700 человек. Также работодатели дают свои заявки. Мы определяем сферу деятельности и уровень образования людей. Если возможно, проводим обучение. Правительство реформ поставило целью создать за 4 года 150 тысяч рабочих мест. Согласно предварительным подсчетам, финансовая поддержка малых и средних предпринимателей позволит в ближайшем будущем организовать до 53 тысяч новых рабочих мест. Как заявляют специалисты, льготы работодателям будут не только кредитные, но и налоговые, в том числе освобождение от НДС и таможенных сборов на ввозимые в производственных целях оборудование и технику. Государство также собирается выдать гарантии на помощь в размере до 60 миллионов тугриков. Гарантийный фонд будет создаваться совместно Министерством финансов, Министерством экономического развития, Министерством труда с участием неправительственных организаций и спонсоров. Что касается финансирования, то в ближайшие четыре года 662 миллиарда тугриков намечен направить на поддержку малых и средних предприятий согласно программе правительства реформ. По словам сотрудников Министерства труда, сегодня самыми востребованными считаются специалисты горнородной промышленности и строительного дела. Чтобы получить эту работу, людям нужно пройти переквалификацию или учебные курсы. <реклама> Есть вакансии. Работать хорошо. Электрики сейчас очень востребованы, так как много строительных объектов. Денсма, Дукс, Аист, Монголия.